Всем привет, с вами снова Миша. Сегодня я сделал свою собственную игру с помощью скрипта. Я не знаю, как это случилось, я просто программистом как-то стал. Я ввел какие-то рандомные на русском, всякое. Вот вам весь скрипт. Я в комментарии оставлю его, чтобы вы смогли тоже сыграть. Чтобы играя в него, это там надо выбирать буквы. Вот вам PyDroid 3. Советую использовать, чтобы играть со скриптом. Поехали. Так, глава первая. Текстовый квест «Последний саженец». Вы хранитель, у вас один саженец и 3 воды. Глава первая. Развилка. Куда пойдем? А. Тропинка пустыни. Быстро, но жарко. Дорога каньона. Тень и камнепад. Я выберу А. Кстати, демо-концовку можно получить с помощью одной ошибки. Если вы ошибетесь, вы сразу же проиграете, но вы знаете, что там нельзя идти, вы выберете другой вариант. Это не это не вы то, что подумали. Выбираем А. Угу. Вы пошли через пустыню, солнце палит Ну, вы потратили один, прилив остался. Так, чё? Пойду на А2, потому что мне надо сэкономить. О, опасность обошел. Так, что у нас дальше? Давайте С2. Д2. Сразу же бежим. Все, мы победили. Все, вот весь мой шоу-кейс игры. В комментариях я оставлю скрипт на него. Удачи вам.